В общем, сегодня тоже вот костерок, закат, хотя дождик такой собирался, но, как сказать, когда дождь шел, сидел в воде, купался, было прохладно, а потом награда, теплое солнышко. Так, вот на этом закате меня вот хотел затронуть тему международных организаций. Здесь вот прошла информация про ту же Исенбаеву, которая там отреклась так сказать, назвала себя гражданином мира. Выглядит, конечно, все очень, мягко говоря, по-предательски. Ну, то есть человек мира, я не в российской армии, хотя она там была обласкана, скажем так, властью Путиным. А теперь вдруг все у нее перевернулось. То есть, как бы, понятно, что человек, мягко говоря, смолодушничал ради своих каких-то особняков в Испании и места в МОК, Международном олимпийском комитете, который к России относится странно, нехорошо, дискриминирующе, прямо скажем так, противореча своим же принципам, там, спорт вне политики, то есть угнетение российской команды, запрет выступления под своим флагом и вообще запрет выступления, все это выглядит как-то очень странно, то есть как бы явно нарушается свои принципы, скажем так, нарушает. То есть все только ради того, чтобы как-то ущемить Россию, скажем так. И это как-то нехорошо. Вот вопрос, соответственно, про международные организации. Как так получилось, что вот они так могут к России относиться предвзято? Ту же самую взять МАГАТЭ с этим Росси, которые посещали последний раз Запорожскую атомную электростанцию. Ну, да, тоже очень странно и интересно. То есть, как так все это получается, что там заранее предвзятая позиция, заранее неизвестно откуда идет обстрел, какие-то странные съемки местности, как разведка, то есть абсолютно то же самое, что делала АБСЕ. Там уже зафиксировано документально, что они передавали данные ВСУ. Ну, я посмотрел, что эксперты по этому поводу пишут. Говорят, что выхода нет. Кроме МАГАТЭ никто не может как-то на дипломатическом уровне поспособствовать защите АЭС, Запорожской АЭС. То есть ситуация печальная, как до такого все дошло, что и ООН как-то иногда принимает очень странные резолюции, там, осуждая Россию, и очень неохотно осуждая Украину. То есть очевидно, что вот эту систему международных организаций каким-то образом надо менять, делать ее более независимой. Каким образом, я не знаю, но это не дело. Это не дело то, что происходит сейчас в отношении России, потому что Россия, в конце концов, не такая плохая страна, все еще пытается, скажем так, какими-то, в отличие от американцев, используя какие-то не жесткие методы, без уничтожения населения и так далее. То есть пытается действительно вести себя как вот при цивилизованно и при именно спецоперации, то есть не подвергая там различным ковровым бомбардировкам там территории Украины. Это очевидные вещи в самом-то деле. Только слепой это может не видеть, но, естественно, западные СМИ об этом не рассказывают. Ну, как-то невыгодно это. Не соответствует их, скажем так, идеологии, политики. Ой. Поэтому такой очень большой вопрос.
То есть он встает, он есть. И то есть как бы, ну, такое ощущение, что действительно каким-то образом МАГАТЭ позволяет все-таки регулировать, скажем так, вот это вот. Вроде бы обстрелов сейчас не слышно про обстрелы ЗАЭС, но они там, правда, последние делегации, которые, ну, последние сообщения были, что там у них изъяли как снимки, которые они сделали, где запрещено было фотографировать. Ну, то есть это откровенная разведывательная деятельность делегации МАГАТЭ вот этой. То есть, не знаю, вот такой вопрос в самом деле очень сложный. Вот что бы делали американцы? Просто поставим на место. Понятно, что это несопоставимо. Там бы все было совсем по-другому. Давно бы все разбомбили и так далее. То есть давно бы все закончилось. И с огромным количеством жертв среди мирного населения Украины. Ну, Россия не хочет, так сказать, быть в истории такой страной, подобной Америке. Так сказать, реально жестко и агрессивно. Соответственно, что бы было? То есть при первой же атаке на АЭС, какие-то обстрелы, при возникновении каких-то угроз, просто фронт, откуда это могло быть зачищено, просто бы был бы разбит ковровыми бомбардировками. Ну, вот. И все. И как бы вот, был бы такой эффект устрашения, что либо пришлось бы ВСУ что-то думать, отказываться от этого, либо там могло кончиться, например, тем, что и украинское общество могло начать бунтовать. Но опять же, это жесткий вариант, он связан с уничтожением мирного населения. С другой стороны, вот представьте, что, то есть вот этот вот ядерный шантаж странный, он к чему он приводит? Он приводит к тому, что, то есть мы идем, ну, откровенно вот этот вот, ну, скажем так, не идем на жесткий вариант. И, соответственно, все вот так вот сейчас и происходит как-то. Ну, на самом деле, трудно сказать, правильно это или нет, потому что, как сказать-то, может быть, действительно такой мягкий вариант, он и лучше. Действительно, там не уничтожается население. Вроде бы пока не, скажем так, не нанесен какой-то фатальный ущерб ЗАЭС, после которого могут быть выбросы и так далее. То есть, может быть, действительно вот эта политика сдерживания мягкого как-то проходит. А вообще, вот если так четко следовать каким-то правилам, то есть мог быть совсем другой вариант, допустим. Но опять же, я говорю, что вопрос к вот этой всей международной системе, которая сложилась, то есть какую организацию не возьми международную, ВАДА, то же самое с допингом, то есть там вообще какая-то гнобежка России шла, то еще какую-то организацию, что не возьми, вот везде почему-то антироссийские какие-то, не знаю, планы и антироссийские политика, скажем так, везде Россию там, кроме каких-то отдельных тех же спортивных федераций, бокса, например, так ее там тоже как-то гнобят со стороны МОК, по-моему, что-то такое было. То есть что-то с этим миром не так, не знаю, как к этому мы пришли. И то есть явно надо каким-то образом уже создавать какую-то другую сеть, какую-то международных организаций в рамках БРИКСа, в рамках чего угодно. Ну, то есть, потому что это, конечно, не дело. Вот полностью лежать под, быть зависимым от всех этих международных куча вот этих вот, куда ни ткнись, вот страхование судов, которые необходимо там для прохождения тех же проливов каких-то и так далее, территорий, тоже захотели, отменили, все, попали. То есть вот эта глобальная зависимость, она
опять же, зависимость, она формируется на основании каких-то бесплатных бубликов, скажем так. Ну, то есть выгодно, да, так вот ничего не создавать самим, а использовать. А вот в какой-то момент вот произошло так, что все, начали тебя просто гнобить и запрещать. Еще хотел одну вещь сказать. Ну, про Исенбаева понятно, что человек просто предатель. Но вот про то, что у нас, скажем так, население долго воспитывалось в русле западных ценностей и раболепства перед Западом, я уже делал видео, где пытался объяснить, что руководству России приходится на это обращать внимание, и поэтому, может быть, поэтому как раз вести такую мягкую, скажем так, спецоперацию, мягкую войну. Соответственно, что я там хотел сказать-то? Сбился здесь, посмотрел. Ну да, вот здесь товарищ один выступал. Ну, то есть есть ряд экспертов, которые говорят какие-то интересные вещи, но они постоянно появляются на вот этих вот ток-шоу по центральному телевидению. Ну, на самом деле интересные вещи там иногда и показывают, и говорят. Есть оголтелые, которых слушать невозможно, какие-нибудь тупые депутаты. А есть как бы эксперты, которые какие-то интересные. Вот один говорил, что ну, такой, которому, скажем так, я могу верить. Ну, то есть он убедительные какие-то вещи говорит, достаточно обоснованно. Он объяснял, что вот есть там вот по поводу того, что Россия не сильно-то хочет закрепляться в Азии, на Востоке. Он говорил, что там, то есть, были люди, с которыми он общался, они говорили, не-не-не, нам там не надо закрепляться. То есть сильно, скажем так, да, мы развернулись на восток, но сильно закрепляться не надо, потому что, ну, мы типа вот потеряем там вот связь с Западом, это как-то не очень хорошо, нас потом там могут не принять, а потом все закончится, и потом все будет хорошо с Западом. До сих пор, то есть люди во власти, я вот не говорю про всех людей во власти, то есть Путин, может быть, он и по-другому мыслит, но есть государственный аппарат, он огромный. Вот такое ощущение, что большинство этого государственного аппарата, она до сих пор сидит и ждет, ждуны, когда все закончится, чтобы можно было опять пилить нефтедоллары, опять покупать технику и ездить на зарубежные рестораны, в рестораны, курорты и так далее. Поэтому вот такая вот ситуация. Ладно, всем приятного вечера. Здесь очень красиво. Я уже скоро пойду домой. И да, соответственно, луна. Луна тоже красивая. Все красиво, жизнь прекрасна. Мы живем здесь вот